следующее. Я вообще не считаю этот акциз обоснованным налогом, не только по отношению к их селям, но вообще, в принципе, к обороту ценных бумаг на территории Украины. И, в принципе, вот, мы опять же дискутировали о том, что Наши фискальные ведомства не всегда действуют, как, собственно говоря, и правительство часто. По принципу мы вводим какие-то новации под обещанные результаты, прогнозируемые результаты, а потом только по результатам фактических последствий мы принимаем решение, было ли это решение эффективным или оно было неэффективным вообще-то мы в этом отношении не отличаемся от европейских коллег, которые где-то поступают иногда так же, вот, но они значительно быстрее признают свои ошибки. То есть в данном случае мы не единственная страна, которая вводила арциз, находясь в посткризисном шоковом состоянии, значит, не понимая, что делать, как взять быстро деньги, а быстро взять деньги надо там, где их видно, их видно в финансовом секторе, и кажется, что если вот они тут бегают, то вот их легко схватить есть вот, все равно, что воду хватать руками, точно так же ловить деньги в финансовом секторе. То есть они оттуда очень быстро вытекают, значительно быстрее, чем из реального. Вот, поэтому вот такой вот хватательный инстинкт сработал. Мы ввели акциз. Но вот если Швеция, например, это сделала и... В течение полугода потеряла объемы своего фондового рынка и финансового сектора, она пошла на то, чтобы быстренько от этой инициативы отказаться. Потому что деньги в рамках европейского сообщества, куда мы стремимся, они быстро перетекли в другие юрисдикции в рамках единого рынка капитала. И все, и нашли себе прекрасное применение без всяких акцизов и дополнительных налоговых нагрузок. Поэтому в данной ситуации ну, вводить деньги на вексель как платежный инструмент, это все равно, что облагать, например, безналичные расчеты, например. Ну тоже, в принципе, можно было брать акциз за каждую платежку. Значит, тоже вариант, как заработать немножко денег. Но, опять же, я думаю, что в конце года мы услышим о том, что вообще-то мы не налоги хотели собрать, а что-нибудь отрегулировать. Ну, такие уже как бы посылы есть. Но, пожалуй, эти аргументы тоже легко опровергнуть, потому что в данном случае эффект от этого налога, в принципе, ну, неадекватен ожиданиям. Дякую.